Но я в целом вот этот период, я считаю, октябрь, ноябрь, декабрь – это был период сплошной, э, сплошного пиара имперскости России. Россия – империя, она развивалась очень динамично. Если бы не революция, которая прервала вот это развитие, то мы бы сейчас имели 600 миллионов населения, как это предсказывал Менделеев – вот, и у нас все было бы хорошо. И спутники были Талии, может быть, были бы уже и на Марсе, и на Луне. Но я хотел бы вот охладить имперцев. Я вообще буду задавать вопрос аудитории, которая будет смотреть этот ролик. Вопрос номер один: Россия все-таки цивилизация или империя, потому что сейчас вот вводится термин имперская нация, политическая нация. В нашем представлении это давно уже с самого начала нашего нашей деятельности Россия это не империя и не страна в обычном понимании, а это цивилизация. Я на этом акцентировал внимание во время Всемирного форума в Пекине почти пять лет назад «Социализм и мир сегодня». На, этом фор... на этот форум были приглашены только Азия и Европа. Мы туда попали благодаря ну, такой активной деятельности Максима Васильева, и мне удалось выступить в самом конце этого форума, где я протащил всех участников форума от Атлантиды до нашего времени. Ну и Запад отреагировал негативно, Восток отреагировал с пониманием. Я не раз об этом говорил, поэтому повторяться не буду. Но вот эти три месяца последних, октябрь, ноябрь, декабрь, характеризуются не просто пиаром, а тем, что этот пиар преследовал основную цель. Они вернутся ли нам к монархии? Несмотря на заявление президента, что монархическая страница перевернута и возврата к ней не предвидится. Я отметил только один день в начале ноября, нет, в конце октября, когда утром по радио я слушаю программу «Вести», вот, где Соловьев и еще кто-то с ним очень тоже пиарили монархическую Россию, а потом они поставили вопрос для слушателей: а вот если бы вы сто лет назад оказались в Петрограде, на чьей стороне бы вы выступили, большевиков или белых? Вот были даны два телефона, потом они подвели итоги, и к своему разочарованию это видно было. В процессе подведения итогов 86% заявили, что они оказались бы на стороне большевиков. И они объясняли, почему. Потом днем, по религиозной программе, которая сейчас есть под названием Спас, два коллектива, один возглавлял историк Спицын. Евгений Юрьевич, а второй, все забываю его фамилию, историк э, либерал. Свонил, да? Нет, нет. Ну, он пивоваров. Mm. Вот их было по три: одни пиарили тоже имперскую Россию, ну а вторые больше говорили о наследии советского времени. Массовка была в основном молодая, ведущий был Мамонтов, который об этом прямо сказал. И в конце передачи он сказал, вот стоит микрофон, подходите и говорите. И вопрос был тот же, с кем бы вы были, окажись вы сто лет назад в Петрограде. Если на радио результат был 86% за большевиков, 14% за белых, то здесь вообще, похоже, все 100% на стороне большевиков. Так что Мамонтов возмутился, говорит, ну а кто-то за белых-то есть. Ну там один вылез, что-то пробормотал, его там захлопали. Это вызвало у тех, кто запускал эти программы, очень сильное разочарование. Хотя отмечено было, что массовка ⁇ это молодежь, рожденная после 1991 года. То есть это тем, кому 25, но не старше 35.